Привет, друзья! Сегодня покажу, как сделать вот такую антистресс-игрушку оригами. Нам понадобится 3 квадратных листа бумаги, и я возьму со стороны 14 см. Каждый модуль складываем одинаково. Вначале сгибаем квадрат пополам. Затем раскрываем и подгибаем к центру обе половинки, правую и левую. Уже подогнутые части снова сгибаем к центру справа и слева. Раскрываем бумагу. Поворачиваем и складываем пополам во втором направлении. Не разворачивая, еще раз складываем пополам. У полученной фигуры подгибаем верхнюю сторону ко второй складке справа. Проглаживаем и разгибаем. Получаем диагональную линию. Делаем такие же диагональные складки по квадратам на всей полосе. После этого делаем складки в другую сторону. Нижнюю часть подгибаем к сгибу. Повторяем такие же складки вдоль всей фигуры. Переворачиваем. Далее подгибаем по бокам и складываем треугольники друг на друга, получая такую гармошку. Подгибаем крайний треугольник и проглаживаем. Модуль готов. Делаем таких всего 3 штуки и собираем вместе. Чтобы соединить модули, раскрываем первый из них с краю и вставляем внутрь второй на одну ячейку. Прогибаем треугольники по складкам. Аналогично вставляем третий модуль во второй. Затем соединяем третий и первый. Готово! Вот такая оригами игрушка получилась. Ее можно вращать к центру и от центра, наблюдая за изменениями формы. Больше интересных идей вы найдете на канале Artvium. Подписывайтесь и смотрите еще.